Сэр, даже не в конце, в середине 80-х, нет, в конце 80-х, когда только начиналась перестройка, и Питер, и вся страна погружалась, как старый разбитый корабль в пучину. Такая песня получилась мрачноватая из-за этого, но она мне очень дорога. Конечно, сейчас Питер — это совсем другой город, прекрасный город. Я обожаю приезжать сюда, иногда... Значит, в капюшон и ходил, гулял по Питеру, прошел 8,5 километров. И проходишь мимо этих бесподобных дворцов, подсвеченных так красиво вечером. И думаешь, как вот, ну знаете, как вот люди, когда живут у моря, они не купаются. Так, наверное, и в Питере. Вы даже не представляете, в каком городе прекрасно вы живете. Послушайте эту песню, лучше один раз послушать, чем вот то настроение, которое у меня было тогда. Несмотря ни на что, он плывет и плывет. Этот город, как старый разбитый корабль, на шпангоу так ржавчина, в днище дыра, и на сломанных пальцах стальных якорей я читаю историю жизни твоей. Там на палубах гордых твоих площадей пил я воздух хмельной вечных белых ночей. Там я мачты астральных колонн целовал. Так куда ж закрутил ты безумный штурвал? И свободной, белою, бабочку ночь острый штык Петропавловки к небу пришил. И корабль Петра выбивался из сил. Закрутил его вихрь, закружил, закружил. И кружился я с ним. И кричал, и летел, и внезапно сквозь дрожь среди ночи прозрел. И к соленой подушке, небритой щекой, прижимаясь устало, обрел я покой. Понял роскошь фасадов и спин нищету, понял город, что выбрал дорогу не ту, улетая к созвездиям чужих фонарей. Оставляю корабль, теперь он ничей. Прощайте, друзья, мне уже как не жаль, оставаться нельзя, нам расходят мосты, я боюсь не успеть, белые бабочки белой ночью улететь, меня могут сомнения вновь одолеть, и не дать мне посметь улететь, улететь. И опять фонари, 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 словно бледные лица.